Хорошая сварочная маска – это дорого. Сколько стоит поход к офтальмологу? Плюс лечение, лекарства. Выходит кругленькая сумма, если повредить зрение в процессе сварки. И сколько стоит сварочная маска FitSys на Wildberries? Нечего бояться при покупке, потому что тут куча отзывов, описаны все характеристики и так далее. Я вам сейчас скажу то, что, ребят, маска классная, купите. Вы будете писать, что реклама. Лучше зайдите и почитайте сами отзывы на Wildberries. Выбирайте здоровье и качественную сварочную маску, друзья.